Как облаком сердце одето, и камнем прикинулась плоть, пока назначение поэта ему не откроет Господь. Какая-то страсть налетела, какая-то тяжесть жива, и призраки требуют тела, и плоти причастны слова. Как женщины жаждут предметы, как ласки заветных имен, но тайные ловят приметы. Поэт в темноту погружен. Он ждет сокровенного знака, на песнь, как на подвиг готов, и дышит таинственность брака в простом сочетании слов.